цепь цельная из единого куска. Все пытаются искать, где склейка. Склейки нет. Было настроение, сделал. Цепь, правда, цельная. Если наберет видео 200 лайков, вот сделаю тогда поэтапно, как ее сделать, как ее сочинить. Кстати, может делаться довольно большой длины. Ну, я имею в виду на длину заготовки. Так что вот так вот. Кому интересно, тоже, кстати, медитация. Очень занятие отвлекает от всех мирских, так сказать, занятий. Пишите, ставьте лайки.